Я тут немножко засел на камнях, продолжить вот этот вид. Я тут сижу в коммунаре, ТДД. На фоне там храма, вон там. Вот мой плейс. У меня есть маленькая задача, это девушке. Вот это вот домик прорисовать с другой стороны. Я тут симпатично расположился. Клево. Мои чернилки, мое перышко. Вся эта симпатичная история. Как я это люблю. Тыгдым. Вот. А поделать мне нужно вот такую штуку. Какой прекрасный звук. Порисовать вот этот домик, только с другого ракурса. Сейчас я попробую сфокусироваться. Ну как-то так. Сдается мне, в прошлый раз как-то получше мне позволял сфокусироваться мой телефон. Ну посмотрим. Почему я засел и отрабатываю свою историю. Что мне интересно, то что я сейчас рисую, и оно по сути имеет признаки классической архитектуры. Но любопытно то, что это решение будет или из бревен, или из бруса. И, возможно, прятать я это не буду. Под обшивкой, под какой-нибудь. Возможно, я оставлю это снаружи. Тем более, что такие моменты, они прям были. Я был очень удивлен этому факту, но они прям были. Вот, и что у меня получается? Мне нужен супер простой вид. Как эта история уходит, из моментов того деревянного зодчества, которое я сейчас отрабатываю. Тырин. Более благородная история. Насколько это получится, я себе пока не представляю. У меня что-то с фокусом. Я пытаюсь установить камеру так, чтобы не драматизировать себе процесс. И вроде это у меня получилось в прошлый раз, а сейчас почему-то нет. Почему? Короче, вот. Окна такие прям петровские, с такими фронтончиками. Тыдын. Окей. Тут, возможно, балкон, а может быть, я хочу его не уходящий в тело здания, а округлый. Вот я думаю над этим. Эти окна будут высотой с рост человека. Вот я человечка тут нарисую. Вот он. Так, если такой тип видео у меня, в общем-то, зайдет, то, скорее всего, видосы, наверное, я буду делать намного чаще. На самом деле это экспериментально, потому что я не хочу сюда тащить штатив, я не хочу растопыривать тему с микрофоном. А сейчас пока тестирую вот эту вот историю, если она сработает, то такие 5-минутки, 10-минутки, они будут регулярно. Это как в Пезеро. Я выхожу,
И у меня там есть 10 минут, я радостно сижу и отрабатываю это. О, клево, я придумал. Точно, почему сюда не могут прийти арочные окна? Точно, может быть, они придут вот сюда. Когда я крутил 3D-модель, эта мысль мне почему-то в голову не приходила. Представляете, как полезно переключаться? Арочную историю я хочу наверху. И как она могла не прийти мне в голову? Это просто... ты заработался. Здесь арочная история у меня повторяется, поэтому это логично. Окей. Тут идут колонны. Ну, такие колонны, они чуть-чуть выступают из стены. Они плоские. И они деревянные. Я дико волновался, может быть, это какой-нибудь жутчайший моветон, но, сделав ресерч, я нашел много очень хороших проектов. Ну, немного. Ну, короче, что-то нашел. Ну, такое делают. Делали. Традиции это есть, слава богу. Сюда я арочные. Окей. А тут с таким фронтоном. Тыдым, треугольным. Пока не понимаю, что может быть темой входа. Принесу сюда тень пожирней. Вот, я обещал себе крутить лист, как я постоянно советую студентам на курсах своих по скетчингу. Yeah. Это не оконная история, это посередине тут будет такой открытый большой балкон. А позади него, ну, такие полукруглые окна в большую залу. Окей. Супер. Тут арочное окно. Тут с фронтоном. Для меня непонятна вот эта вот зона. Что я могу тут сделать? Я пока просто увел туда прямоугольник и решения этому не нашел. Ну окей, пока я скетчил, я хотя бы вспомнил про вот эту вот арочную историю. Мне это дико полезно. Тык-тык-тык. Мои чернилки. Тут перила. И тут продолжается ряд оконных проемов. Когда я не могу придумать, я рисую детали.
Ну, постепенно надеюсь, что в фоновом режиме мозг выдаст мне какие-то варианты. Ну, пока не выдает что-то. Вот такой вид. Арочную историю вниз не хочу. Ну, хотя, наверное, будет вот так. Дверной проем по ширине вот этой верхней арки. Тут ступеньки. И эта история уходит туда, вглубь домика. То есть вот это пространство, это как нарисовать? Тыдынь. Вот оно. Вот эта дверь. А тут, наверное, пара ступенек. 2-3, может быть. Тут такая площадка. И вот эта дверь. А вот это маленькая история с колоннами. Вот она. Окей. Как-то так. Сейчас чуть по деталям пройдусь. Ну, мне нравится, как симпатично в целом по пропорциям происходит членение домика. Мне нравится. Тут будет тоже такая история с фронтоном. Сейчас покажу. Вот она. Окей. И окей. И вот здесь идет крыша. А задняя часть вот такая. Короче, мне нравится. Тут вопросики есть еще. Их прям много. Ну ладно. Тыдынь. Добрый день. Чуть подчеркну фронтон. Все симпатично. И вот туда уходит крыша. Радостно. В ту сторону. И там симметричная вот эта вот история. В ту сторону. А тут, кто следит, пойдет история с гульбищем.
который из древности может, оказывается, прийти вот в эту структуру, которая уже больше похожа на архитектуру классика. И вот тут человечки сидят радостно, отдыхают. И гульбище, оно с крышей. Ну, в общем, все видели уже у меня, я думаю, там в сторис в Инстаграм эту историю. Тыдым, тыдым. Да, вроде бы все сочетается хорошо. Чем я отчеркну вот этот верхний этаж, я пока не знаю. Но вот к тому, как я его отчеркиваю, и придет высота вот этого гульбища. Может быть, я приведу его к низу вот этих фронтонов. Ну, в принципе, это логично. Наверное, да. Чуть намечу историю с бревнами. Вот она. Ну и, в принципе, мне все плюс-минус ясно. Немножко грустно, что я не придумал вот сюда более интересную историю. Но ничего, так вышел. Молодец. Вот это линером рисовал. Вот это пером сейчас. Вот этим пером. Это перо звездочка. Оно супер классное и крутое. А это чернилки Виндзор. Они тоже супер классные. Вот. А я тут сижу на камнях.